Хочу добавить, что в этом году господина Живилева номинировали на Нобелевскую премию мира. Ребята, у нас с вами не митинг, у нас с вами не официальные какие-то переговоры, у нас с вами диалог. Сегодня вы можете задать напрямую вопрос господину Живилеву обо всем, что вас волнует. Я знаю, что в Академии учатся ребята из Крыма. Это присутствует, поднимите руку, ребята. Кто выходцы из Крыма? Только один человек? А из Восточной Украины есть у нас? За несколько Луганской области? У, много. Тогда начинаем из слова Мустафе Джумилёву. Дети, я приехал в Аспорт, собственно говоря, приехал из Киева, Киева. Я сейчас там персонал Малграда, я туда не пущаю. Я просто хотел с вами э, дать вам техную информацию о том, что у нас происходит. Ну, один а из э, России было то, что якобы Украину захватили фашистские бендерусы, и они угрожают русскому населению, и вот, оказывается, русские солдаты приехали спасать. Провели репериаду, так называемую, опубликовали эти результаты, 85 процентов приняло участие в голосовании, из них 95 выставлялись за присоединение к России. И то, и другое – ложь. После нашего Майдана в Израиле установилась законная власть. Президент, коррумпированный президент, просто бежал. Правительство было избрано Верховной Радой Украины, которую никто не разгонял, вполне легитимная Верховной Рада, где большинство составляли представители регионалов. И может быть за последние 23 года вот самое демократическое правительство даже в мира. Но несмотря на это кремлевской пропаганду, наверное, что нам состав правительства, вы знаете, он многонациональный. Там есть русские, евреи, украинцы, армяне. Что касается референдума. Во-первых, проведение референдума на оккупированной территории это новость. Когда я 19 марта разговаривал с Путиным по телефону, он мне говорил о том, что посмотрим вот, результаты, более изъявления. Римского народа. Так он выражался. Я говорю, позвольте, господин президент, какой может быть референдум, когда он, вот, по улицам ходит солдат? Когда не будет ни одного наблюдателя международного, вы же можете написать какие цифры вам как захочется. И кто будет признавать этот референдум? Но, несмотря на это, они провели референдум. Объектные цифры совершенно уживые. Ну, крымские татары, э, вы знаете, из прессы абсолютно противопоэкотировали. По нашим оценкам, из числа крымских татар, приняли участие в в 0,5%. И то не факт, что они проголосовали за присоединение э, к России, потому что там был еще и второй вопрос. За сохранение Крыма в составе Укра Украины, но с возвращением к Конституции 1992 года. По проведенным оценкам, потому что мы имели возможность контролировать по во всему Крыму, сколько вообще какое участие граждан в этом ребере. По нашим оценкам, участие не превышает где-то 40%. Но самое главное, мы получили информацию, документ, это докладные записки Федеральной службы безопасности. Крыма своему начальству в Москве, где сообщает, что голосование на региональную приняли участие 34,2% участка, Вот таким образом провели ремонт. Что теперь складывается в округерованной территории? Всех обязывают стать российскими гражданами. Если ты не принимаешь российское гражданство, ты становишься иностранцем. Это значит, что не имеешь, не имеешь права работать. Получаешь только вид на жительство, потом на 90 дней. Через 90 дней ты должен выехать на пределы Крыма. Потом снова возвращаться и когда ходатайствовать о получении вида на жительство еще на 90 дней. То есть в течение года ты можешь проживать всего 180 дней на территории Крыма. И это гражданам, людям, которые родились, проживают гражданами этого Украины. Вот в этой ситуации, особенно крымских татарам, которые категорически отказываются стать гражданами России, конечно, очень сложно. Мы в течение нескольких десятилетий добивались возвращения на свою историческую родину, Пока еще даже не все схватили вернутся, где-то 120 тысяч еще остаются в местах э, депортации. И теперь снова оккупации, и теперь люди снова вынуждены потерять свою работу. По нашим оценкам сейчас за пределы Крыма э, выехало где-то около 12 тысяч человек. Из них 7 тысяч Отправляются они преимущественно в западной области Украины, Львовская, Винницкой, Тернопольской области, но, насколько нам известно, есть э, Тернопольская область тоже. Мы очень признательны всем областям, которые оказали теплый прием, на прием нашим соотечественникам, нашим согражданам, тяжелые и покинувшие свои территории и нашедшие приют, в том числе и у вас. Основная цель моего визита здесь наладить тесные контакты с главой администрации, патриотом своей страны, который сейчас так бескорыстно и самоотверженно служит своей стране. Откровенно говоря, я вам сейчас как на руку говорю, у меня о, олигархи, о миллиар миллиардеров, о миллионерах, миллиардеров были несколько Теперь я вам смотрю совершенно не имею глаза. Я, кажется, не то, кто чем занимается, какой его бизнес. А что у него лучше. в душе? Ваша новая администрация оказалась настоящим патриотом. Его имя сейчас гремит по всей Украине и за территории далеко Я приветствую вас. Огромно продлится оккупация и, соответственно, унижение народа никто предсказать не может. Есть оптимистические прогнозы, что это через 3-4 месяца это кончится, Россия освободит территорию. Есть более мрачные предчувствия, что это может быть продлится на 5-10 лет. Но однозначно то, что оккупированные территории должны быть освобождены. Вы знаете, в 1994 году Украина подписала Подопечский меморандум, согласно которому мы отказывались от ядерного оружия, а стресс великие державы, Россия, Соединенные Штаты и Великобритания, гарантировали нам безопасность и территориальную целостность. Теперь одна из этих стран гарантов Российской Федерации, воспользовавшись тем, что у нас в силу разных обстоятельств оказались в таком уязвимом состоянии, просто решила отхватить кусок земли Украины. Остальные великие державы, конечно, будут реагировать и уже начали реагировать. Будет санкции. Я очень высоких кругах это обсуждал, в том числе штаб-квартире НАТО в Брюсселе, Конгрессе Соединенных Штатов. Несколько дней назад разговаривал на эту тему и с Обамой. Все настроены решительно относительно того, что этот международный разбой должен быть наказан, оккупированные территории должны быть Но какими мерами и как долго, никто тоже определенно сказать не может. Например, в Брюсселе, мы, когда в штаб-квартире НАТО это обсуждали, мы тоже были разговоры о том, что обязательно Россия дорого заплатит за эту агрессию. Но на мой вопрос, ну хорошо заплатит, пусть это заплатит не со своего кармана, все-таки заплатит, а все-таки останется на нашей территории. Что это означает? Будет ли так? Они говорили о том, что санкции будут настолько серьезны, что Россия будет перед дилеммой. Или она распадется, или же она освободит оккупированные территории. Но мой вопрос, что вот в 1979 году после вторжения Советского Союза вы накладывали на Советский Союз санкции. И распада Советского Союза нам пришлось ждать более 10 лет. Означает ли это, что и на этот раз нам придется более 10 лет убеждать? Ответ был такой, что нынче события развиваются очень динамично, и так долго, конечно, не продлится. Но опять-таки точные даты они сказать не могут. В то же время сейчас распространяются разные разговоры публикации в прессе о том, что Крым может стать разменной монетой в сложившейся ситуации. Что, дескать, в обмен на то, что Россия не будет продвигаться дальше в материковую часть Украины, не будет засылать больше своих террористов, Запад может согласиться с аннексией Крыма. Вот этот вопрос меня очень волновал, и 3 июня, мы, когда в Варшаве с Собавой встречались, главный вопрос я это но они правда и Баба и Обама, и государственный секретарь Джон Керри категорично заверили, что такого никогда не будет, что пока последний квадратный метр, захваченный агрессором, не будет освобожден, санкции будут продолжаться. Вот, такие, вот такая, такая ситуация с перспективами освобождения нашей людей. 25 мая мы избрали нового президента. Да, в некоторых регионах, особенно в Крыму, в Луганской и Донецкой областях, выборы практически были провалены. В Крыму смогли выехать только несколько сотен человек. Они проголосовали в Херсонской области. В Луганской области и Донецкой области в результате террористические действия. террористических действий там проголосовал небольшой процент. Но это было компенсировано большой активностью в других частях Украины. Такого энтузиазма, такой активности никогда не было. Это означает, что все-таки у нас здоровая нация, что в тяжелый момент народ консолидировался. И мы избрали президента в первую же туре, подавляющим большинство голосов. Я очень надеюсь, что при новом президенте мы преодолеем этот кризис и обязательно станем процветающей державой, членами Европейской семьи народов. Спасибо.